В России произошел шокирующий инцидент. Задержаны 4 депутатов, подозреваемых в систематическом отмывании средств, украденных из бюджета Министерства обороны. По предварительным данным, общий ущерб превышает 200 миллиардов рублей. Министр обороны Андрей Белоусов на пресс-конференции подтвердил эту информацию и подробно осветил масштабы преступной деятельности. Он заверил граждан, что все виновные будут привлечены к ответственности. По словам Белоусова, задержанные парламентарии на протяжении многих лет использовали коррупционные схемы для хищения государственных средств, предавая интересы своей родины. Министр отметил, что расследование велось несколько месяцев, и была собрана обширная доказательная база.